История музыки Це історія вигадливості, кмітливості і спостережливості людини. Більшість з музичних інструментів пройшли тривалу еволюцію від найпростіших забавок з підручних матеріалів на дозвіллі до складних технологічних модифікацій. Часто на появу нового інструменту впливав поточний технологічний прогрес. З Появленням стекла почали створюватися цікаві, музыкальные инструменты, которые можно было заполнить водой. То есть все помнят, как играли на бутылках. Это довольно-таки интересный инструмент. То есть в емкости бутылки наливалась вода. Когда ты стучишь по емкости, она издает звук, заполняешь, настраиваешь. И точно так же настраивается, подвешивается в ряд там, 5, 7, 11, 15 бутылок можно повесить в ряд и заполнить на разными уровнями. Соответственно, получится э, разные ноты. И играя двумя палочками на разных бутылках, мы будем играть, исполнять это ксилофон обычный практически. И мы имеем довольно-таки шикарный э, музыкальный инструмент, который можно отстроить э, не даже на, на, полутона. То есть можно получить э, всю гамму. Там, до, до диез, ре, ре диез и так далее. То есть это очень уже, скажем так, серьезно. Поэтому как бы, далеко наши предки не уходили. И выдумывать особо ну, здесь не нужно историкам. Все было вот, вот бытовое, вот оно простое. Просто к этому нужно обратить на это внимание. А вследствие того, что это было обыденное... Никто не хотел вот это вот обыденно фиксировать, и поэтому в какие-то крупные исторические документы это не попало. Оно прошло мимо, потому что все считали, ну, ну это как само собой разумеющееся, неужели это не сохранится. А нет, не сохранилось. То есть нужно это все восстанавливать. У нас были кубки да, на столах. В эти кубки точно так же заполнялась водой. И если по кубку поводить мокрым пальцем, он начинает звенеть, как поющая чаша. Это тоже был музыкальный инструмент. Просто вот эти вот тонкости люди замечали и использовали в дальнейшем, например, на свадьбах. То есть стоит большой стол, сидят гости, гуляет свадьба. Что нужно? Нужно как-то развеселиться. Вход идут все бытовые приборы, стоящие, лежащие, и которые приносят на стол. Ложки задают ритм, бутылки выпитые, по ним стучат. Кувшины, кувшины используются как, как барабаны. Есть песня, есть принесенные какие-то действительно уже ну, инструменты типа кобзы, либо бандуры, которые вот струнные были. И рядышком стоит, если струнных нету, стоит коромысло, на коромысло натягивают струну и по ней играют. Вот, вот этническая музыка, которая действительно наша народная. И вот если действительно представить эту картину, как вот на свадьбе гуляли в селе, то я думаю, вот, вот это вот есть правда об этнических инструментах нашего края. Абы разважить себя после виснажливої праці, наши пращури під час відпочинку могли импровизировать на знарядді своей работы. Так, звичайне приладдя для оранги легко перетворювалося на музыкальные инструменты. Серп. Серп сделан из металла, дугой. Если по нему стучать а, другим металлическим предметом, он извлекает звук, он издает звук. Серпы были от маленького до большого, соответственно, разные, разные звуки. Коса. Если косу затачивать, она точно так же издает звук. Пила. Пила была раньше ну, тут размером с дружбу. На пиле вообще чудесно играется. Это сейчас очень популярный инструмент даже в арт-джазе современном. Люди находят специально пилу, которая поет. Они ее сгибают и играют. Можно играть на ней пальцами, можно играть мычком. То есть вот люди в поле, если они творчески к этому подошли, то уже готовый как бы мини-бенд. Пила коса и серп. То есть и ударные инструменты, это обычные ксилофонные палочки, ну, палочки, там, которые из-под грабель, там, еще чего-то. И котел, в котором готовят в поле еду, обтянутой кожей. Вот вам, вот вам готовые музыкальные, как инструменты и ор оркестровая практически подготовка. Это не считая того, что из листьев можно сделать свистульки, обычные свистульки идущие, и из палочек можно доделать вот дудочки. Вот, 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 это настоящие этнические инструменты. Следующий интересный момент ⁇ это продукты сельского хозяйства. У нас всегда была тыква, у нас были семечки, были, скажем так, любые другие сушеные ну, результаты сельского хозяйства. Высушивалась тыква, и она использовалась в качестве погремушки, либо же как барабан. Если вы высушите тыкву дома у себя банально, получается два таких отверстия, то есть одно срезалось и из тыквы вынималась внутренность и боковая. И получался такой маленький интересный барабанчик. Если тыквочка была поменьше, она высыхала, в ней были семечки, и она использовалась как вот такой вот шерестелочка вот такая вот интересная. Высушивались точно так же косточки, то есть банально абрикос, если раскрыть, высохла кость, кость стачивается, и это уже есть банальная свистулька. То есть можно насвистывать, оп-оп-оп. Так что у нас вход э, в народе шло практически все, что издавало звук. Звенело, шелестело, стучало каким-то необычным образом, там, гудело. Вот, э, вот это есть этника. Вот настоящая там, запорожская этника. Все, что вы можете представить вокруг, э, вот, произрастало в Запорожье, оно все использовалось э, в этнической музыке. Ще один імпровізований інструмент бубон. Бубон був найпоширенішим ударним інструментом в українській народній музиці. Інша назва решітка. Легкий дерев'яний обідок, обтягнутий з одного боку шкірою. Це найпростіша конструкція Бубна, що була відома в Україні ще за часів Київської Росії. Бубон супроводжував танцювальну музику, входив до складу полкової музики війська Запорозького. Бубен. Это тоже такой интересный инструмент. Его происхождение довольно-таки простое. Было сито, через которое просеивали муку, и с одной стороны оно обтягивалось кожей. Пример этого бубна вот я могу показать. Представьте, что это сито, через которое вы просеиваете муку. Да? То есть по нему можно ударять. Если обтянуть его кожей, получается бубен. То есть, с этим бубном могли приделать ему колокольчики сюда привязать на веревки, которые стягивают кожу. Про кожу я уже рассказывал: что это обычная там, козлиная шкура, либо телячья шкура, которая всегда есть в хозяйстве. То есть выделывалась она обычным естественным способом, без химикатов. И она звучит. Все, любая свадьба шла под бубен. Если к нему приделать колотушку, все. Она звучит и как барабан, и как бубен она использовалась. Интересная история инструмента Казабас. То есть бралось коромысло, коромысло вставлялось в ведро, на коромысло натягивалась струна, то есть ну, из жилы, либо еще с чего-то, и по ней билась палка. Она издавала звук. Коромысло, если сгибать и разгибать, оно издает абсолютно разные ну, оттенки вот, полутона, может быть тон и это использовалось, то есть свадьба, это вообще, по-моему, казабас вошел в историю именно свадеб, когда вы купали невесту или там ходили там, за выкупом каким-то, то есть все это сопровождалось всегда музыкальными инструментами. Та же коза, тот же вертеп, украинская волынка в форме этой козы, потому что шкуру козы использовали барабаны барабаны это скажем так отдельная большая тема без барабана не шли в бой при помощи барабанов передавали сигналы на расстояние то есть это был своеобразный телеграф барабан задает ритм практически любому музыкальному инструменту так как барабан является задающим ритм то все остальные инструменты группировались вокруг задающего ритм барабана Можна грати віддільно на дуделочках, на свірельках, просчитувати, але це буде не то. Як тільки з'являється барабан, все, гармонізується музика. Один з найдавніших ударних інструментів був знайдений на території України у селі Межиріч на Канівщині. Археологи відшукали стоянку пізнього палеоліту, датовану 13 тисячами роками до нашої ери. Серед чотирьох наземних помешкань знаходився декоративний барабан з черепа мамонта. З розвитком кераміки основою барабану нерідко ставав звичайний глек. Цю ж ударну технологію могли використовувати і козаки. У нас тут є печка, і я покажу, як відбувалося родження козацького тулумбасу. Горшок. Да? вот зараз ми видим горшочек, Которые э, брали люди, казаки, с собой в поход. Поели, вылезали все, салом смазали, натягивают шкуру, закрепляют ее, и это готовый тулумбас, казацкий тулумбас. То есть э, в него можно поиграть вечером э, с теми инструментами, которые были захвачены во время боя, либо же на утро э, готовый инструмент использовался как сигнальный барабан для проведения боя. Казаки между собой договаривались, каким образом, какой сигнал будет использоваться для наступления. Там, к примеру, все, значит это в бой. И есть сигнал там отступления. То есть вот сигнал отступления. То есть либо же там должен быть идти конь. То есть задается ритм, и вот под этот вот ритм синхронно казаки как бы сжались друг другу плечами и идут, к примеру, вперед, да? То есть если нужно что-то взять силой, то есть задается, синхронизируется сила. А если, как вы знаете, если сила вот суммировать, она синхронизируется, получается такой синергетический эффект, и, скажем так, можно преодолеть практически любое препятствие. Такие же барабаны, аналогичные, использовали и противники, то есть турки. И вот вот такой вот обмен трофеями происходил. Те, кто в этой теме был, они заимствовали самое лучшее, и таким образом ну, как бы синтезировали знания. И тулумбас улучшался, совершенствовался, и из обычного горшка там использовался, к примеру, казанок, к нему приделывалась ручка, и уже этот походный боевой котелок можно было использовать ну, более функционально. Да? То есть и кашу перенести, сварить, и после еды использовать как музыкальный инструмент. Думка про те, що наші пращури запозичили музичні інструменти у сусідніх народів, поширена серед етнографів. Існує гіпотеза, що кобзу українці перейняли у турків. Про істотний вплив туреччини на побут і культурне життя того часу, говорять історики та публіцисти. Ми взагалі недооцінюємо вплив тієї ж туреччини на моду пращурів українців у середньовіччі. Не тільки Україна, а й уся Польща та Угорщина вдягалися за турецькою модою і прагнули наслідувати країну Султана кобза, струни якої перебирає козак. Цей інструмент прийшов до нас разом з половцями, знали його і турки. Є безліч зображень яничарів, що грають на кобзах. На різних тюркських діалектах її назва звучала Кабиз або Капуз. Зі статті Истории от Олеся бузыны от дивану до майдану. Информационный портал Сегодня Юэй. Во времена войн, в принципе, как трофеи привозилось огромное количество всяких безделушек. Не только, скажем так, и там деньги и ценности. Ведь были разные люди разного настроения и из похода могли привезти всякие диковинки. И записи о том, что казаки удивляли какими-то диковинками, сохранились и дошли до наших дней. И одними из таких диковинок были струнные инструменты. Это был уд. Это турецкий струнный инструмент, который, по моему мнению, стал прототипом кобзы. Uh, он был похож uh, uh, на, ну, как бы, на прототип вот гитары, да, то есть uh, струны натянутые, есть лады, есть гриф загнутый с колками и есть uh, усили звукоусиливающая, скажем так, uh, часть. Вот этот вот уд, uh, он стал uh, прототипом кобзы. Что такое кобза? Кобза по-турецки это струна. Поэтому э, этот инструмент вполне как, как его назвали, то есть турки сказали кобза, то есть струна кобза, кобза. То есть если ты не понимаешь языка, но видишь инструмент, интуитивно на нем играешь, ну тебе говорят там кобза, то есть играй там на струне и ты называешь его кобза. То есть ты когда привез его обратно сюда на Украину себе домой, тебя спрашивают, ну ты говоришь кобза. Вот таким вот образом это название перешло к нам и в дальнейшем оно распространилось. Архівних джерелах часто зустрічається плутанина із двома інструментами кобзою і бандурою. Нерідко їх плутають чи ототожнюють. Часом важко зрозуміти про який інструмент насправді йде мова. Відомо, що вже у XVI столітті бандура почала витісняти з вужитку кобзу. Дослідники схиляються до думки, що цей інструмент українці запозичили у англійців. У цей час в Англії побудував схожий з кобзою інструмент Бандора. Під цією ж назвою існував інструмент в Іспанії, Італії, але він мав дещо іншу форму, яка скоріше нагадувала гітару з плоским кузовом. А от у Франції, Німеччині, Польщі та інших країнах Бандора була схожа на лютню, тобто більш наближена до форми української кобзи. З книги Андрія Гуменюка українські народні музичні інструменти. А на думку Дениса Васильева, вытоки Бандуры тоже следует искать в Туреччине. Бандур по-турецки это музыка. Поэтому, когда говорят Бандура, это музыка. И вот эта историческая путаница как бы Кобза, Бандура, Бандура, Кобза, и нету никаких точных технических описаний этим инструментом. То есть есть только догадки ученых-историков, но точных описаний нету. Я считаю, что они, скажем так, будут правы и те, и другие. Потому что Бандура — это музыка, и любой музыкальный инструмент могли называть Бандура. То есть они не разбирались в тонкостях, они говорили «бандура», то есть вот «бандурист» — это музыкант. Чоловік, який грає музику. Кобза стала важливим елементом культурної самоідентифікації українців. Варто лише згадати канонічне зображення козака Мамая, що як ікона зберігалося ледь не в кожній українській хаті. Поруч зі славетним рубакою намальований не тільки вірний кінь і шабля, а й кобза. Найулюбленіший музичний інструмент. Кобзу козаки брали з собою у військовий похід і вважали її виготовленою самим Господом Богом та його святими, а до кобзарів ставилися як до посланців Бога на землі. Часто козаки, що мали хист до музики і співу, втративши зір у бою, ставали професійними кобзарями з книги Леоніда Черкаського Українські народні музичні інструменти Коли українців і козаків турки брали в плен і вони там попадали. в этом плену, к примеру, на прием или же на осмотр ну, захваченных перед турками, то все должны были склонять голову, ну, военнопленные. А наши украинцы, ну, не знаю, турецкого языка, могли не понимать этих обычаев и могли голову поднять и посмотреть на, там, на хана, там, посмотреть на чиновника, а этого делать нельзя было. И тем, кто осмелился посмотреть на него, выкалывали, калечили глаза, чтобы он больше этого не делал или не видел. А представьте себе, молодой человек, да, воин, то есть ты хорошие силы, да, то есть хорошая физическая подготовка, просто по незнанию получилось, что тебя наказывают, лишают зрения, что остается. То есть нужно чем-то заниматься. И единственное занятие это вот музыка. В принципе, довольно-таки достойное э, занятие. Э, был поводырь, э, мальчик, который, с которым э, Кабзарь, соответственно, бандурист, э, делился ну, частью дохода, пожертвований. А инструмент был настроен таким хитрым образом, что, э, дергая за струны, всегда извлекался гармоничный звук. Как этого добивались? Есть гармоники, они, скажем так, и сейчас, никто не отменял эти законы гармонии в музыке, и струны настраивались таким образом, что за какую струну, в какой бы очередности ты не дергал, всегда будет звучать мелодия. Инструмент Кобза или Бандура, то есть ну, любой инструмент, для слепого человека настраивался таким образом, что неважно в какой последовательности ты извлекаешь звуки и дергаешь струны, всегда будет музыка. Я могу это продемонстрировать на примере, на примере вот такого вот инструмента, где металлические пластины настроены довольно-таки гармоничным образом. То есть вот как это звучит. Опцию. ну, то есть вот в таком ключе я, к сожалению, не не музыкант, но как вы видите, вот я даже с закрытыми, то есть получается мелодия. И таким вот образом э, был настроен этот инструмент, на котором играли э, специально ну, как бы ослепленные люди, что то есть ты рассказываешь текст, он мог рассказывать действительно свою думу печальную, как он пошел на войну, как, там, как он сражался, как попал в плен, как там его наказали или там, понес наказание, как он бежал оттуда. И вот эти истории они рассказывали под сопровождением вот этих вот специально настроенных музыкальных инструментов. годом образ Кобзарів почав нагадывать портрет мандривных лицарів зі своим кодексом чести та легендарными шляхетными вчинками. Об'єднання цих музик називали по-різному цеха, гіндії гільдії чи братство. Відстоючи людську честь, гідність та право на власне мистецтво, кобзарі об'єднувалися в братства, що мали сувору дисципліну, спеціальну конспіративну мову, яка називалася лебійською, і навіть своє судочинство, з яким змушена була рахуватися офіційна влада. Водночас у братств была демократичная форма правления, и все важные питания кубзайского жизни обговоривались на сходках братства. З книги Леонида Черкаського украинский народный музыческий инструмент. Не всегда подаяние, которые пожертвования, которые они собирали, э, ну, были равные у всех, поэтому они сбрасывались в общий цеховой, да, какой-то вот у них был э, как Казна обща, да і оттуда уже все всі э, учасники цього цеху ділилися між собою на равних э, вот доходами. Потім кобзарі бандуристи об'єдналися із древна в цехах такі вот, такими цехами. Они дійшли до сьогоднішніх днів. Для українців кобзарство було не просто шанобливою роботою. Кобзарі мали для наших пращурів особливий сакральний статус. Відомі випадки, коли за вбивство чи просто образу музики народний гнів обертався смертельною карою для кривдника. Часом лірникам приписувалася містична здібність віщування. Кабзарі були не сліпі, а люди, которые уже повідали мир, на війну потрапили в плен, і були лишены зрения. Тобто у них залишились внутрішнє зрения. И вот это, вот это развитое внутреннее зрение, это была как способность вот развитая экстрасенсорная, когда ты все время один на один с собой. То есть вот, пускай вот обычный телезритель закроет глаза и походит вот с закрытыми глазами больше двух часов. И вы сами убедитесь, что это довольно-таки интересный эксперимент. И какие у вас мысли были, что, что происходило с вами? А представьте, теперь человек с закрытыми глазами, скажем так, довольно-таки долго ходит. И рассказывает, настраивается на мелодию, то есть гармонично настраивается на звуки и, и рассказывает. Вполне возможно, что они могли испытывать мистический опыт и действительно предсказывать будущее, ну, либо смотреть в корень проблемы. Все таки я, я что що это очень мудрые мудрі і и сильные люди были. Українські бандуристи переважно веселий, проворний народ, який має здібності жартувати, співати свої пісні живо і виразно, з властивими їм витівками і гримасами. Багатьох найкращих з них я знав, часто спостерігав, як вони тут же в кімнаті, одночасно зі співом та іграми, також добре виконували українські танці з книги Якоба Штеліна музика і балет в Росії XVIII століття. Лірники лишились унікальною кастою в історії українського народу, таємне життя кобзарських братерств і пригоди мандрівних музик тема окремої розмови, до якої ми ще повернемося. Оскільки, попри порушення тяглості цієї традиції, кобзарське мистецтво існує і донині. а дослідники продовжують встановлювати маловедомые факти з його історії.